И в этом есть какой-то смысл, потому что иногда люди могут в теории как бы своего комьюнити как бы брать немного взаймы. Такое creators economy возникает. И мы сейчас стали к этому близки. Если лет там 5 назад стартапы в рамках там creators economy выглядели как-то типа, ну что за фигня, есть там краудфандинг, зачем вам вот это все, то сейчас с помощью вот как раз токенов людей, фан-коинов, не мем-коинов, а именно фан-коинов, в этом есть какой-то смысл. И смысл не в pump and dump, а смысл как бы занять, комьюнити в тебя верит и не просто там донейшены собирают, а вот как-то в тебя инвестят.